Я не знаю, я до войны, я всю Украину ездил, у меня очень много знакомых. Я живу в Одессе, Тернополь, там, Киевских очень много, как бы в переписке все. Ну я, я, я не знаю вообще откуда это все надумано. Это надумано, это все, все штучно, я кажу. И я по работе, когда в Донецке была, в командировке была в Трусковце. Мы там ну, были с ребенком инвалидом очень долго. Прекрасные отношения. Ну, так. Они они легко на русский язык переходили, потому что нам тяжело было там. Ну вот, например, молодой человек, когда вы быстро разговариваете, я очень мало понимаю. Нет, да. я говорю, ну, это все, все, штучно сделано, потому что ну. Я допустим ніколи не рене розділяв собі сібя, допустим, з України. Даже ми кадавсевському союзі жили. У нас була Українська Советська Соціалістична Республіка. Українська да у нас там центр Москва була і. русский язык был я как заглав, ну, но в любом случае все эти 15 республик, они какую-то культуру свою, мы были украинцы, но у нас как бы как то было, я не знаю почему такое произошло, это зомбирование, допустим, того населения, которое осталось там, и это привитие ненависти, ну понятное дело, что это идет от Путина, но для чего это, для чего эта война пошла по нашим сердцам очень много родственников, допустим, знакомых, которые сейчас просто не хотят с нами даже общаться из-за того, что мы сюда приехали, и которые взяли ту сторону, и взяли эту идею, хотя по большему счету она безумная идея, безумная идея створить государство. Я же говорю, мы жили в одном государстве, я родился в Советском Союзе, потом в 91 году у нас стало другое государство Украина, и на 43-м году моей жизни мне еще предлагают еще новое государство, еще меньше тем более в городское какое-то, Донецкое народное республика, которое фактически ну, оно не существовать не может, не, ну, оно, это как бы, оно все искусственно, да, оно все надумано, и оно не нужно вообще, я считаю. Мы украинцы, и я считаю, допустим, мы украинцы, возьмите Швейцарию, там на четырех языках разговаривают, возьмите да, любую страну, ту же Испанию, с Каталонии, это ну, а люди везде все хорошо уживаются, несмотря на то, что разговаривают на, разных языках. И я понимаю, что потребно знать свою родную мову, это потребно, это обовязково, и це, ну, ну как-то, да, в последнее время на Донецке, допустим, делали, что именно в самом городе, что большинство людей разговаривали на русском языке, но выйти за Донецк, там большинство украинскоязычных сел, Вообще по Донецькій области в селах в основном, люди розмовляють українською мову. Я вообще не, не розумію, на еще це, це было робити так и так.